Мне кажется, каждый человек хочет донести до людей других что-то сокровенное, то, что есть в нем. Кому-то это дано сделать прозой, кому-то поэзией, кому-то музыкой, кто-то пишет картины. Но это вот внутренний мир, который ты пытаешься объяснить окружающим. Вот для меня это вот поэзия, наверное. Когда-то я нашла у мамы в столе дневник, альбом для стихов, так называемый. Вот раньше так писали ручкой, с чернилами. И вот в этом альбоме для стихов были написаны стихи, которые были посвящены моей маме. Моя мама в свое время очень дружила с известным поэтом Юрием Бароновичем Боцаевым. И оказалось, что это Юрий Баронович в юности написал вот эти стихи, которые посвятил именно моей маме. И прочтение этих стихов, а мне тогда было лет 7, может быть 7,5, подвигло меня на написание моего одного из первых тоже стихотворений. То есть, тоже, наверное, такая зарубка жизненная. Ну и плюс тогда же, приблизительно в это время, рождается мой младший брат, любимый братик, и это тоже не могло не сказаться на мне и на моем творчестве. И вот пошли стихи. Когда принесли моего братика, вот он маленький такой, забавный, смешной, это что-то совершенно новое в моей жизни, это просто сдвиг какой-то тектонический в сознании. И вот я написала: «Мама кормит малыша, улыбаясь, не спеша. Ешь, малютка, ты отстал. Мама, я же очень мал». Вот это четверостишее, это было вот... Я просто не помню, что я тогда написала, это какое-то подражательство, когда вот дяди Юрины стихи читала. Но это я точно запомнила, это уже был мой первый такой вот опыт поэтический. И вот, и брат впоследствии это оценил. Всю свою сознательную жизнь прожила в доме, в котором родился и жил Евгений Багратионович Вахтангов. Наверное, это одно из тех событий, которое оказало на меня влияние, поскольку я тоже, смею надеяться, человек творческий, как Евгений Багратионович. И спустя многие годы я даже написала книгу о Вахтангове. Называется «Владикавказ в судьбе Вахтангова». Собственно говоря, сейчас мы с вами стоим возле того дома, где я родилась, выросла, где прошло все мое детство, юность и зрелые годы. И только 2 месяца назад мы отсюда съехали, потому что теперь здесь будет дом-музей имени Евгения Багратионовича Вахтангова. Это знаменитый Вахтанговский дом. Ну а для меня он, конечно же, очень дорог, потому что всю жизнь я прожила в этом доме. Вот здесь, на аллейках, мы бегали детьми. Здесь мы играли в бадминтон, в охотники и утки, в тарелочку. В общем, все абсолютно связано с этим домом. Отсюда я пошла в садик, потом в школу, в университет. И мне бесконечно дорога и моя Армянская улица, и Вахтанговский дом. Вот когда я бываю у нас на БАМе, мне кажется, что я попадаю совершенно в другой город. Здесь особая атмосфера. Здесь чувствуется дыхание самой истории. Это здорово. И наш двор был абсолютно интернациональный. Армяне, осетины, греки, русские, украинцы, грузины. Вот все мы дружили. Всегда были все двери открыты. И я помню, что мы в детстве особо дома и не кушали, потому что нас всегда угощали все соседи. И когда мы с детьми бегали по улицам, нам давали то чурек, то у Алибаха кусочек там, то еще какого-то пирога, то армянская выпечка там была. В общем, все соседи нас подкармливали, и мы были абсолютно счастливы. То есть вот это очень светлое, очень такое хорошее воспоминание и о доме, и особенно о детстве. Я старалась писать по ночам, иногда даже с фонариком под одеялом. Я и читала, и писала, и, естественно, не высыпалась.
И мама очень возмущалась и говорила: да в конце концов, когда ты прекратишь все это делать? И для того, чтобы меня как-то отвадить от написания стихов по ночам, она даже привела меня как раз в редакцию, где сидел вот Юрий Бароныч, и еще один его друг был, Сафар Хаблиев. Видимо, она заранее попросила их, чтобы они, ну, хотя бы не очень хорошо отозвались о стихах. И вот была тоненькая тетрадочка такая. Я пришла, стояла очень грустная, ждала вердикта. И вот они почитали, переглянулись и сказали: стихи-то хорошие, пусть пишет. После чего мама больше меня не ругала. Я стала писать дальше. Ну, естественно, что я много читала. То есть это правда. Я и русскую поэзию, зарубежную, и Серебряный век. То есть это я всегда с удовольствием делала. И продолжаю читать сейчас. Без этого, ну, просто не может состояться творческая личность. Мне нравится моя работа среди книг. А книги — это всегда ты узнаешь что-то новое. Книги, журналы, газеты. То есть все, что меня окружает, каждая по-своему дает крылья. Я, собственно говоря, с детства знала уже с 1 класса, что моя работа будет связана с литературой. Я стала читать в 5 лет самостоятельно, и всю жизнь я много читала самых разных книг. Я очень возмущалась, когда меня заставляли учить математику, физику, химию. Я, конечно, учила, но я каждый раз объясняла: ну мне это не пригодится, ну поймите вы, я буду работать вот литература, русский язык, история, то, что мне нравилось изначально. Естественно, что меня никто не слушал, но в итоге вышло, по-моему. Я работаю там, где я хотела. Когда я пришла в библиотеку, это мое. Это то, что вот мне хочется делать, где мне хочется работать. И хочется, чтобы моя работа была интересна окружающим. 20 лет, даже чуть больше, я работала в отделах обслуживания читателей. Это был и 4-й филиал нашей ЦБС, вот Владикавказской. Это была Республиканская детская библиотека имени Д.Б. Мамсурова. Была библиотека школьная в Тимошевске, в Краснодарском крае. И вот, наконец, национальная научная. И каждая из них, ну, что-то мне положительное дала, естественно. То есть там, где ты работаешь с читателями, это одно. Если ты работаешь уже вот в методическом отделе с библиотекарями, это уже другое. Но в любом случае это мне нравится. Я с удовольствием это делаю. Ну, как правило, стихотворения приходят совершенно неожиданно и иногда в самый неподходящий момент. Я могу ехать в маршрутке, вот пошла какая-то строчка, жалко ее упустить. Начинаешь судорожно рыться в сумке, чтобы вот на чем-то это записать. Или, я не знаю, вот засыпаешь, и уже на грани яви и сна, и тут, значит, начинается вот процесс какой-то идет в голове, вот строчки возникают. И я уже заметила, если я не пересилю себя, не встану и не запишу, потом это все напрочь забывается. И так жалко бывает. Вот, может, шедевр родился, а вот упустила. Ну, я смеюсь, конечно. Но вот теряются так стихи. Никогда я не могу писать по заданию. Нет, я, конечно, могу написать, но это не будут стихи. Это будет, ну, просто вот рифмованный текст какой-то, если это по заданию. Это должно изнутри идти. Иначе никак. Вот у меня так. И я не могу себя заставить. Вот надо сегодня написать, там, допустим, страничку там, или одно стихотворение. Я могу месяцами ничего не писать. А потом какой-то период вот идет. Потом снова перерыв. Ничего страшного. Если стихотворение написано, то в момент написания вот все, что я хотела сказать, я тогда его шлифую. Потом я его уже не трогаю. И, к сожалению, я не знаю, или к счастью, я своих стихов не помню наизусть. То есть вот я написала, так, это уже пройденный этап, все. Потом, когда я где-то выступаю на вечерах, я читаю эти стихи, потому что я их не помню. Но, безусловно, что-то является толчком, какое-то событие, которое поразило, задело, зацепило, заставило задуматься, пересмотреть что-то, возможно, вот в своих мыслях, там, в чувствах.
Конечно, это бывает. И вот книга, которая дорога для меня, это вот «Белый ангел над Россией», вот как раз там собраны такие стихи, которые привязаны к конкретным событиям каким-то. Великая Отечественная война, Афганская война, чеченская кампания, то есть то, что не могло пройти мимо просто так, то, что задевало и заставляло задумываться, сопереживать. Ну вот, естественно, любовная лирика. Это же не просто так пишется, это в жизнь каждого человека, но вот, видимо, Бог посылает любовь. И ты проходишь испытание этой любовью. И вот как ты ее пройдешь, красиво или не очень, какие мысли у тебя при этом возникают, это все выливается в поэтические строчки. Сколько стоит, никто не считал. Неуверенность и безнадега, когда высушен, смят, раздерган день ушедший, и в нем пустота. Сколько детская весит слеза, и в Спасителя надо ли верить? А в каких децибелах измерить гневный рокот в народных низах? Как надолго погружены в сон наша совесть, порядочность, воля? Как серьезно отчаянием болен человеческой плоти кусок? Где пределы падению в грязь, у терпения сроки какие? И как скоро удавку накинет мне на горло голодный коллапс? Тот резвится в валютных счетах, этот пушечным мясом разбросан. Не с числа безответным вопросом. Почему все не то и не так? Был такой момент, когда в Тимашевске мы жили, это Краснодарский край, и у нас там было такое сообщество поэтов и писателей. И мы собирались, естественно, у нас были собрания, мы читали стихи, отрывки из прозы, и с нами там сидел критик литературный, который впоследствии написал большую статью, нелицеприятную для некоторых, в том числе мои стихи. Он сказал, что это такое акварельное творчество, и что нужно писать больше гражданственно, чтобы это была гражданственность, патриотизм звучал. И когда я это послушала, то сделала какие-то свои выводы. Я просто знаю, что у художников акварель – это вообще-то одно из самых сложных искусств. И наоборот, мне это сравнение понравилось. И даже действительно свой первый сборник стихотворений, в которых были стихи о нашем городе, о природе в основном, я назвала «Акварельки». И мне кажется, что это удачное название, и стихи вписались под это название. Но вот когда началась пандемия, то у меня появилась четкая цель. Я решила собрать все статьи свои, вот рецензии, отзывы, критические статьи, которые были за последние 15 лет мною вот написаны, напечатаны, опубликованы, и издать отдельно книгу. Я это сделала. И получился даже двухтомник «Литературная мозаика». Туда как раз вошли все эти статьи, но у меня в электронном варианте еще статьи, еще на один двухтомник. Я ужаснулась, сколько же я написала. То есть я, правда, я удивилась сама, думаю, ничего себе, это вот сколько же я вот писала. О некоторых авторах, вот у них по нескольку книг выходило, где-то 9, возможно, 10 статей. То есть вот они тоже вот кустом собраны в этих книгах. Ну да, то есть у меня было такое вот большое удивление прежде всего. Оказалось, что много, правда. Но помимо этого я же писала и другие статьи, то есть на самые разные темы. Но вот литературоведческой тематики много. Я обычно пишу, ну, такую обзорную статью, наверное, или какой-то отзыв о книге. Это все-таки разные вещи. То есть я не иду вглубь. Это уже дело конкретно вот филологов, литературоведов. Я пишу в общем. И, конечно, то, что я сама поэт, заставляет меня очень деликатно подходить к критике, к отзыву. Главный такой постулат – не навреди, не навяжи свое мнение. Я могу очень аккуратно что-то высказать, и мне всегда приятно похвалить, если я действительно так думаю. То есть это дает крылья автору дальше сочинять, дальше творить.
И мне кажется, что было бы хорошо, чтобы все наши критики руководствовались именно таким подходом. Не навреди, дай возможность творить человеку дальше. Но если есть замечания, выскажи в деликатной форме. Когда мы пришли в 1 класс, то моя учительница первая назначила меня массовиком-затейником. С тех пор я не могу остановиться. Я затейничаю, работаю с массами. Ну вот на протяжении всей моей работы, вот жизни, работы в библиотеке я провела множество всевозможных мероприятий. Это и вечера литературные, там какие-то литературно-музыкальные экспозиции, встречи с авторами, беседы, лекции. Я много лекций вот провела в школах, я ходила. Никто меня не заставлял. Мне это нравится. Мне хочется, чтобы то, что узнала я, узнала как можно больше людей. То есть вот сидит во мне такое просветительское начало, и никуда оно не девается, ну, вот никак не денется. Есть, да, мне это нравится. Безусловно, поэзия в Осетии существует и существует сейчас. Я не беру осетино пишущих авторов, потому что я не знаю осетинского языка, к сожалению, хотя вот родилась и выросла. Но так получилось, что у нас был интернациональный двор, и все общались только на русском. Ну, как-то так. Но из тех, кто пишет на русском языке, я хочу назвать вот из относительно молодых, это Владислав Уртаев. У него великолепнейшие стихи, это просто космос, а не стихи. И Чермен Дудаев. Вот два человека, которых можно читать бесконечно. Умницы необыкновенные. Вот это такие самые яркие звезды вот на небосклоне современной осетинской поэзии. Ну а так, очень хорошие стихи у Ольги Резник. Она вообще журналист, член Союза журналистов, Российского союза профессиональных литераторов. И вот у нее вышел первый сборник, хотя ей уже за 60. Но вот как у Тютчева тоже вышел очень поздно первый сборник, так и у Ольги вышел очень хороший. Таисия Григорьева пишет хорошо, Альбина Зайцева. Какие у нее стихи об Осетии, у нее и поэмы, и о Владикавказе. Вот сейчас она пишет поэму о Варваре Григорьевне Шредерс, основательнице нашей библиотеки. И великолепнейшие просто, я не знаю, книги, посвященные нашему краю. То есть вот Альбина Александровна Зайцева. Ну и, конечно же, Ирина Георгиевна Гуржебекова. То есть это, ну я не знаю, замечательный человек, который выпистывал, ну вот многих поэтов, помог в становлении. И возглавила она сейчас вот наш чай-клуб, который теперь называется «Стих и я», «Стихия». Так что вот, несколько человек, вот, о творчестве которых, ну, я всегда готова писать в самых таких вот положительных эмоциях и с восклицательными знаками. Мне кажется, главное не опускать планку. Вот если ты заявил о себе и тебя признали, будь добр, хотя бы не падай ниже, а расти. Вот тянуться к чему-то, что для тебя является вот кумиром или чего ты желаешь достичь в этой жизни. Но если ты останавливаешься, это уже начинается регресс. То есть нужно обязательно стремиться к чему-то вот высокому, более такому профессиональному, интересному, ну то есть, как обычно, к вершинам. Сам край, где я живу, красивейшее место, наша Осетия. Родилась, выросла, меня окружает, ну, замечательная природа. Это дает силы. Во-вторых, конечно же, семья. То есть вот муж, мы с ним вот в этом году будем отмечать 33 года, как в сказке. Жил старик со своей старухой, 30 лет и 3 года. Ну вот, да, 33 года нашей совместной жизни. У нас 2 детей. Дочь, сын, наверное, тоже дают крылья. А внуки, у нас уже 2 внуков. Вот такая атмосфера семейственности, добра, понимания, конечно, дает крылья. Ну и наше писательско-поэтическое сообщество. У нас бывают очень интересные встречи, разговоры. Вот чай-клуб поэтический в библиотеке существует.
мы просто собираемся, какие-то собрания. Ну да, это тоже дает крылья. Когда слышишь новые произведения соавторов, там, собратьев, сестер по перу, хочется тоже написать что-то вот интересное, новое, или дает толчок к каким-то ассоциациям, и ты тоже начинаешь, уже мысль идет в этом направлении, и ты что-то сочиняешь. Ну и я прислушиваюсь всегда к тому, что мне говорят, но иду своей дорогой. Вот как я чувствую, я должна что-то делать, и я это делаю. Помните знаменитый девиз рыцарей «Делай, что должен, и будь, что будет». Вот я всегда делаю, что я считаю, я должна сделать, должна написать. А как об этом отзовутся другие, ну, это дело критики. Были ли у вас когда-то муки поиска? Никогда, собственно, не было. Я хотела поступить на филфак, я поступила. Мне хотелось работать в библиотеке, я работаю. То есть как-то вот у меня это все было просто. Хотя я знаю, что многие люди ищут себя на протяжении, ну, чуть ли не всей жизни и так и не находят. Но у меня было так.